Почему люди скрипят зубами? Потому что они всегда голодные. Нет, некоторые люди могут скрипеть зубами неосознанно, только ночью, в то время как другие могут скрипеть зубами и днем. Медицинский термин для скрежета зубами называется бруксизм. У этого есть медицинский термин. Бруксизм может быть вызван стрессом, тревогой, лекарствами и другими факторами. Однако, согласно исследованиям, бруксизм также часто встречается у людей, которые храпят. Храп возникает тогда, когда мышцы языка и неба расслабляются, и язык падает в заднюю часть горла, блокируя дыхательные пути и затрудняет дыхание. А бруксизм помогает открыть дыхательные пути. Скрежет зубами вызывает движение расслабленных мышц, благодаря чему мышцы возвращаются в свое исходное положение, открывая дыхательные пути.